Тут ми раніше згадували про Єрмака, а далі згадаємо про головну і приємну для нас тему тижня допомогу США для України. Було б дуже дивно, якби кремлівська пропаганда не побудувала цілий пласт маніпуляцій і брехні навколо цієї теми. Про все ми не згадаємо, але основний наратив такий: нічого нам з вами не допоможе. Розходимося. Із такими тезами виступили не лише чергові зет пропагандисти з телеграм реальності, а й такі авторитетні джерела в дипломатичному світі, як Міністерство закордонних справ Північної Кореї. Це все було прогнозовано цікаво іншим. Наскільки ефективно російська пропаганда була всередині самих сполучених штатів, саме в питанні виділення понад 60 мільярдів для України? Чи можна було почути знайомі наративи з екранів телевізорів? Чи ще гірше з трибун палати представників або сенату? Про це розпитаємо в Бориса Пінку, американського політика, керівника республіканської партії по 45-му округу Асамблеї штату Нью-Йорк. Пане Борисе, рада вас бачити. Дякую, рад бути на вашому каналі. І слава Великій Україні. Героям слава власне вперше. Дякуємо Сполученим Штатам за підтримку. За нарешті довгоочікуване проголосоване рішення про допомогу. Це неабияк цінно для нас, особливо якщо враховувати, що Росія не збирається припиняти свою агресію проти України. Пане Борисе, от повертаємось до пропаганди. Чи спостерігали ви, чи спостерігалось а, якісь намагання Росії поширювати пропаганду а, з приводу от, рішення про ухвалення для України 61 мільярду доларів допомоги? Ну, во-первых, я хочу вас поздравить. Это большая победа. Победа в битве, но не в войне. В войне нам еще предстоит выиграть. Вот это очень важно. И это был мощный удар по врагам Украины, тем, тем недругам Украины. Это голос настоящей Америки, которая сказала, что мы были, мы есть и будем лидером мирового цивилизованного мира. И друзей в беде не оставляем. Вот это первый шаг показал, что мы Украину будем поддерживать до полной ее победы. Несмотря на то, что 61 миллиард – это небольшие деньги, для победы нужно намного больше, но это начало, она будет иметь продолжение, большое продолжение. Почему? Потому, Во-первых, я бы отметил, не столько деньги сегодня важны, сколько качество, качество оказываемой помощи. Маленький вам пример. Впервые в Украину стали поступать наконец-то долгожданные ракеты «Атакамсы» большого радиуса действия, 300 и более километров, которые уже бьют по Крыму. Стратегия корни поменялась. Главная заслуга вот этих соглашений, которые достигнуты в Нижней и Верхней Палате и подписаны Байденом, это смена стратегии именно республиканцы во главе с Джонсоном заставили Байдена поменять стратегию. Сегодня стратегия не та, которую Байден говорил, Америка будет помогать настолько, насколько мы можем. Нет. Сегодня стратегия – это Америка будет помогать Украине настолько, чтобы Украина победила. До этого Байден еще ни разу этого не говорил. Теперь это есть. И будет давление на Байдена. Чтобы он не смотрел по сторонам, не говорил, не стреляйте туда, не стреляйте сюда, не эскалируйте, не провоцируйте. Нет, конец. Теперь надо бить везде, где возможно, чтобы выдворить варваров за границы 1991 года. Но имейте в виду, этот варвар, Путин, террорист номер один, он сдаваться не будет. Бить до конца, и он будет провоцировать, бить по всем доступным ему местам. Почему? Потому что вот сегодня уже открыто от Байденской администрации признает, что России помогает и Северная Корея, и Китай, и Иран. И вот поездка вот этого вот нашего Блинкина, балбеса, еще одного, лям-мямлю, который не может говорить даже то, что положено говорить Великой Америке, просит Китай, просит, вот поговори с Ираном, чтобы он не поставлял ракеты, вот и не помогал России, и ты прекрати. А пока вот это, знаете, как в басне говорилось, Васька слушает, доест. Пока он, а, эти, администрация Байдена трипологией занимается, оружие поступает в Россию, запчасти поступают в России, а Путину деваться отступать некуда, он будет драться до конца, как та самая крыса которую когда-то он в детстве загнал в угол, и эта крыса ничего не оставалось, как атаковать. Вот он та самая крыса сегодня. Поэтому сегодня надо наращивать, оказывать помощь Украине в наступающих наступательных наступающих видах вооружений, а, э, ракеты для, для Хаймерсов 300, 500 и более километров раз, второе системы Патриот 2 и, конечно же, самолеты F-16 которые давно должны были поступить э, в, Рос... э, в Украину, этого нет. Но слава Богу, Европа зашевелилась. Вот это вот новое движение, новая волна, направленная на оказание помощи Украине, она должна быть поддержана на всех уровнях. У нас тоже, что мы будем продолжать делать, везде доступными способами. У украинские э, солдаты, честь им и хвала, не сдаются. И это нас вдохновляет, это нам дает инструмент для давления на наших политиков, чтобы они не останавливались, а быстрее оказывали помощь до полной победы Украины. Я надеюсь очень, как только Крым, Крым, это, знаете, ахиллесово пита этого Путина, будет атакован и о, следующая очередь Крымского моста, я думаю, окружение Путина с ним само разберется. Они уже там, тараканы начали двигаться в этой банке. Вы понимаете? И посмотрим, к чему это приведет. Вот эти вот аресты замминистра обороны, показуха, сейчас еще что-то может всплыть и так далее. Короче, и вот эти вот атаки украинской армии с огромной помощью Запада, они ускорят нашу победу с вами. И дай бог, до конца этого года мы будем с вами праздновать победу. Я верю в это. Знаєте, ми всі теж все віримо, але при цьому всьому ми не зупиняємось. Наші збройні сили не зупиняються, тому я ж кажу, ми дуже вдячні за допомогу, яку нам надають союзники, що ми маємо чим зупиняти Путіна і його кишенькових терористів. Пане Борисе, так. ще хотіла б вас питати про таке: коли відбувався розгляд законопроєкту щодо допомоги Україні. Була тут така конгресвумен республіканка Марджорі Тейлор Грін. Були так, дуже в неї такі, так. дуже такі, знаєте, скандальні заяви, зокрема, які дуже сильно нагадують російські наративи про біолабораторії. Так. От, власне, тут, знаєте, з України. Нам здавалось, що це було таке, знаєте, от... Десь ми таке вже бачили ну, просування дуже добре відомих наративів ще з 2014 року, якщо і не раніше. Да. Що це було? Розкажіть нам, будь ласка, як це було видно зі Сполучених Штатів, і чи було розповсюдження чогось подібного а, всередині американського суспільства, американських ЗМІ? Ну, Во-первых, а... Надо отдать должное, путинская Геббельская пропагандистская машина работает, она работает, продолжает работать по всему миру и не только в Европе, но и в Америке и в других частях света. Вот это вот Арти, так называемая которое работает на многих языках, оно еще работает. У нас оно объявлено э, в запретной станцией, э, и многие другие российские каналы, хотя они все еще, к сожалению, используя друг... доступными... доступные средства доставки, э, те же спутниковые системы, причем наши же, к сожалению, к удивлению, нами же разработанные спутниковые системы, они этими продолжают пользоваться. И, к сожалению, вот эта пропаганда еще в действии, к сожалению. И вот такие а, отмороженные, как Major Green, их мало, я вам прямо, они не, знаете, не делают погоды никакой. Абсолютно. Вот вам маленький пример, а, несмотря на то, что вот эти вот где-то около половины республиканцев не поддержала помощь Украине, а, а вот среди них где-то 8-9 отмороженных, как Major Green, они погоду не сыграли. Именно вот здравые головы, так в республиканской партии, так и в демократической, они решили судьбу помощи Украине до полной ее победы. Поэтому пропагандистская машина путинская, работая, она все равно ни к чему хорошему не приведет для них. Здесь все это понимают. Я вам прямо скажу, уже у нас а, открыто а, то, два известных вам больших друга Украины два конгрессмена Майк uh, Маккол председатель комитета по иностранным делам, и Майк Тернер комитет председатель комитета по разведке, открыто осудили. Мейджор Тейлор Грин. Более того, уже есть разговоры о том, что начинается проверка их финансовой деятельности вот этих типов. Вот, но я не я не думаю, что есть финансирование из за рубежа вот таких идиотов. Они, вот именно они скорее полезные идиоты. Они поддаются вот этой пропаганде, которая до них доходит. Один из них, а, ну это предмет отдельного разговора, а, Такрел Карлсон, балбес, а, который сегодня в опале, между прочим, его атакуют со всех сторон. И его популярность резко упала после того интервью, которое он брал у Путина. Поэтому вот такие типы, как Мейджор Грин, они недолговечные. Она нажила себе врагов. Более того, она сейчас подняла руку против самого пикера Джонсона, которого она хочет выкинуть, И, пользуясь тем положением, которое позволило вот нескольким балбесам, республиканцам скинуть предыдущего спикера Кевина Маккарти. Но в этот раз им это не удастся. Тем более самой Мейджор Грин уже занимаются. Расследованием проводит, что она, кто она и так далее. Так что на это я считаю не надо обращать внимания. Главное, друзья мои, по сей день 60 и более процентов американцев, независимо от партийной принадлежности, за неукоснительную помощь Украине до полной ее победы. Вот это самое главное. И второй фактор – это двухпартийное единство в Конгрессе. Оказание помощи Украине. Вот эти два фактора решающие. И не забудьте, пожалуйста, Трамп начал снимать маску: стал говорить о том, что он за Украину. Не случайно а, спикер наш до того, как вывести на голосование пакет помощи Украине, встречался с Трампом и получив одобрение Трампа, что потом Трамп подтвердил публично выйдя а, к, к представителям средств массовой информации, подтвердил, что он за помощь Украине. Другого не должно быть. Вот это очень важно. Поэтому это все говорит нам а, о том, что помощь настоящая только началась, и она не остановится до полной победы Украины. Пане Борисе, да, знаете, мені дуже хочеться після розмови з вами, щоб цю розмову Показали всім тим росіянам, які зазумбовані своїм зомбі-ящиком у Росії, і всім тим, хто зазумбований путінською російською пропагандою, Про щоб вони усвідомлювали собі, що все, що вливають їм у вуха, це не більше ніж примітивна брехня, так. пане Борисе, Дякуємо вам. Бай... Дякую так. Я просто хочу сказать, ребята, пропаганда была, есть и будет. Не верьте никому. Никогда. Потому что, вы знаете, гебельская пропаганда, которую Путин сегодня использует и часто очень успешно, она мыльный пузырь. Верьте действиям, а не словам. И вот это очернение республиканской партии того же Трампа называют трампизм, это плохо, вот Трамп придет в Белый дом, он не будет помогать Украине, не верьте этому. Это неправда. Даже некоторые эксперты русскоязычные, говоря об этом на украинских каналах, к сожалению, льют воду на мельницу Путина. У нас есть балбесы и в демок... среди демократов, и среди республиканцев. Но они есть везде, семья не без уродов. Но главное, это американский народ. Вот я уже сказал, американский народ знает цену тем потерям, тем жертвам, которые великий украинский народ несет. Поэтому мы обязаны помогать Украине. И мы это сделаем до полной ее победы. А потом будем еще восстанавливать выдающийся украинский народ, восстанавливать все и экономику. И дай бог, Украина будет самой мощной, самой мощной военной инфраструктурой. Такой, которая, на которую не посягнет ни один, никто. И мы будем гордиться. И я верю, возможно, очень скоро Украине будет предложено стать членом НАТО. Обязательно. И более того, Украина заключит <coughs> договор о взаимопомощи с Америкой напрямую. Вот это очень важно. И мы лоббируем над этим. Понятно вам? И я мечтаю о том, что... Штаб-квартира НАТО переедет из Брюсселя в Киев. И выдающийся генерал-заложный станет генсеком НАТО. Я говорил об этом и буду говорить. И в этом есть большая, большая надежда на то, что Украина еще покажет остальному миру, ради чего мир нас помогает Украине. Помогает, видя, как Украина не только себя спасает, но и нас, западную цивилизацию. Пане Борисе, дякуємо всьому американському народові за нашу підтримку, за те, що не лишаєте нас сам на сам із а, злом у обличчі Росії. Неодмінно перемога буде, і після перемоги, після відновлення, ми чекаємо вас на наших найчудовіших, найкра... на найкрасивіших пляжах Криму. Там чудово. Дякуємо вам, що долучилися до нас. Допомогли розібратися з усіма питаннями, які нас, власне, цікавили. Борис Пінкус, американський політик, керівник республіканської партії по 45-му округу асамблеї штату Нью-Йорк, Був разом із нами.